Добрый день, любимые. Энервадар с вами. Это видео я хочу посвятить деньгам, принятию и долгам. Это видео очень актуально для женщин, которые знают свою ценность, знают свои таланты, интуитивно чувствуют, что они великие. Но по каким-то причинам не могут заявить о себе, не могут раскрыться. Страх быть настоящей сковывает. Вообще, откуда корни из этого страха? Женскую силу в очень многих жизнях забивали, сжигали, и все, что только возможно придумать, все происходило с великими женщинами. И сейчас что происходит? Чем более сильный потенциал у женщины, тем сильнее у нее страх быть настоящей. Вот именно из-за этого вот эти вот в подсознании страхи, воспоминания из прошлого, что я буду настоящей, и меня убьют, и со мной что-то произойдет, будет какая-то потеря, это и есть блоки лимитирующие, которые стоят у нас на пути к нам самим. Перед тем, как соединиться с собой настоящей, нужно отпустить этот блок, нужно посмотреть в этот страх. Да, все, что мы боимся, мы боимся быть настоящей. То есть бывают такие ситуации, женщины выбирают настолько некомфортные, настолько вообще... Но эта ситуация наименее страшная, чем подсознательный страх лимитирования быть собой. Почему это происходит? Потому что очень много записано опыта о том, что если я буду с собой, то со мной что-то произойдет. Но на самом деле, да, такой был опыт, это было познание, такой опыт, но сейчас в этой жизни мы раскрываемся. Для всех, для тех, кто хочет встретиться с собой, кто хочет раскрыть свой потенциал, кто хочет жить настоящей, я с радостью возьму вас за руку и приведу вас к себе. Конечно, это все дары, ваши дары, это все вас, да. Все, что я делаю, я только помогаю вам вспомнить, кто вы есть. Я только с вами, когда вам нужно дышать, когда страшно. То есть я помогу в этой ситуации. Такая аналогия у меня идет, когда ребенок рожается, и акушерка стоит рядом. И мамочке, будущей мамочке так страшно и больно. И она говорит: остановить это все, не хочу, не хочу. Акушерка не может сказать: знаешь что, любимая, я пошла домой, если ты не хочешь, все, я тебя оставляю, если ты передумала рожать. Нет, ребенок начинает рожать, проявляться, да, выходить через этот туннель идет. Также и мы идем, и когда мы идем на пути к себе, бывают моменты, что очень страшно. Также для всех моих любимых клиентов, кто сейчас на моих каких-то программах или в будущем планирует быть на них, бывают такие моменты, когда мы доходим до очень больших лимитирующих блоков, и я знаю, что некоторые из вас так сильно боятся и хотят соскочить. Я вам от сердца говорю: мы дышим вместе, мы держим себя за руки, вместе мы пройдем, мы справимся, да? Мы даже не пойдем ломать свои руки и ноги, мы справимся. В этой жизни мы раскроемся. Почему я начала видео про деньги, долги и принятие, и сейчас говорю про блоки? Потому что, чтобы быть богатой, чтобы принимать деньги и наличие каких-то долгов, это все очень взаимосвязано. То есть для того, чтобы принять деньги, деньги вообще
это есть эквивалент, насколько мы в принятии себя, насколько мы живем в ясности, насколько мы понимаем наши желания, насколько мы можем открыто о них сказать, да, столько к нам приходит денег. Также про принятие, когда я принимаю себя, я отчетливо слышу свои желания, я отчетливо говорю миру, людям, жизни, себе свои желания, свои нужды, свои потребности, потому что я себя принимаю, я есть, да, у меня есть принятие меня, у меня есть принятие средств к исполнению моего желания. То есть все, что мне нужно сделать, это расслабиться и посмотреть по сторонам, где это мое желание находится, для того, чтобы его взять. Для тех, у кого есть долги, долг в первую очередь обозначает, что вы не делаете что-то по отношению к себе. Да, на энергетическом уровне это раскодируется вот так вот. То есть через другого человека вы себе показываете отражением, что вы себе что-то не делаете, вы не живете в своем потенциале, вы не живете в своей правде, вы не делаете то, для чего пришла эта душа в этот мир, за этим опытом, за каким-то определенным. Жизнь в своем потенциале – это проявлять Бога на земле, да, то есть через вас проживать, быть настоящей. Когда вы живете в своем потенциале, в своей настоящей жизни, в своем удовольствии, у вас не будет никаких долгов. То есть долг именно показывает о том, что вы что-то не делаете, что вы не живете в своей правде, в своем потенциале, в своем счастье, в своем удовольствии, в своем наслаждении. Кстати, для тех, кто не помнит, в чем их потенциал, записывайтесь ко мне на консультацию. Консультации я провожу как онлайн, если мы находимся в разных странах, и при личной встрече, если мы находимся в одной стране, в одном городе. На данный момент я на острове Бали, Индонезия. Пожалуйста, пишите мне на e-mail, и мы обговорим с вами время, когда можем сделать консультацию. Для тех, кто помнит, в чем потенциал, но страхи из подсознания, ограничивающие, лимитирующие блоки мешают. Я приглашаю вас на программы всеисцеляющие рейки, либо самодостаточность, самоуверенность. У меня на самом деле 8 программ на данный момент, где мы работаем, где мы расширяем сознание, расширяем финансовое сознание, расширяем самодостаточность, самоуверенность, прорабатываем родовые вопросы с мамой, с папой, женскую, мужскую энергию, возвращаемся в целом в наше тело, в наш центр. Прежде чем строить дом, нужен фундамент. Прежде чем вызывать дизайнера для вашего дома, надо построить этот дом. Да? Этот дом – это ваше тело, это вы. То есть в первую очередь возвращаемся к себе, возвращаемся к своему центру. Деньги – это как следствие. Деньги для меня это энергия, это инструмент комфорта, это инструмент удобства. Когда женщина начинает раскрываться, у каждого, конечно, свои блоки, но у очень многих великих женщин блоки по деньгам, по принятию. Почему такие сильные блоки стоят на пути у соединения нас с собой, с настоящей? Потому что деньги – это энергия, которая упрощает наш путь, чтобы быть самим собой. Да? То есть сначала мы можем научиться делать это. Очень многих стоит вот такая вот логическая цепочка. Если мне это нужно, значит, как это сделать? Мне надо заработать.
жизнь настолько изобильна, что она нас учит, что если мы это хотим, самое главное это сказать, что я это хочу. А потом происходит искусство маленьких шагов. Когда мы идем в наслаждении, мы получаем все, что мы хотим. Не обязательно вот так вот, я это хочу, значит, вот это придет ко мне таким путем. Нет, не надо за Вселенную, за жизнь выстраивать логические цепочки, как к нам придет. Нам главное принять, проговорить и принять. То же самое с деньгами. В первую очередь нужно, чтобы получить эти деньги, нужно быть в себе и нужно освободиться от лимитирующей информации, которая у нас в подсознании. Что мы думаем про деньги? Вы знаете, мы с женщинами, с мужчинами, когда соединяемся в семинарах или в группах, в практиках, и начинаем вытаскивать верования по тому, что есть деньги для нас, ой-ой-ой-ой-ой, там очень-очень много информации такой, которой, что деньги это война, деньги это убийство, деньги это насилие. И вот этими всеми блоками, конечно же, мы лимитируем себя. Чем больше мы любим деньги, тем больше мы понимаем, как это вообще комфортно, удобно, интереснее жить с деньгами. Записывайтесь ко мне на консультацию, будет интересно. Смотрите. Жизнь изобильна, вся информация, все мысли про нехватку чего-либо, это иллюзия. Расслабляемся, дышим, четко понимаем, чего хотим, принимаем с благодарностью. Я люблю вас, Инна Риватар.